Грильландия.рф. Друзья, всем гриль! В эфире компания Грильландия.рф. Я Олег Напольский. Мы находимся на небольшом участке в коттеджном поселке Шагрово. Это Всеволожский район. Что интересное, это земельный участок, который прилегает к таунхаусам. Площадь его порядка 80 квадратных метров. И здесь мы будем сегодня собирать нашу топовую беседку грильхаус 7 квадратных метров. Сейчас у нас проходит разгрузка. Как видите, комплект у нас выглядит как конструктор, то есть заранее приготовленные элементы, детали, стеновые щиты. Собственно, не так много они места занимают. И за счет того, что мы все это делаем отдельно у себя на производстве, то есть выполняем большую часть сборки у себя на производстве, а не у вас на участке, мы экономим время в тот день, когда собираем беседку у вас. Вот, посмотрите, у нас здесь отдельно окошечки, угловые элементы, и у нас верхняя обвязка. Собственно, буквально день у нас сегодня займет на сборку беседки. Грильландия.рф. Итак, мы установили каркас пола, наблочный фундамент. Вот как он выглядит. Работа эта заняла буквально 15 минут. Сейчас мы укладываем непосредственно сам чистовой пол на каркасы, также состоящий из сегментов в виде готовых треугольников. Так что работа двигается оперативно и главное, что красиво. Сейчас мы приступили к установке стеновых щитов. Будем их по очереди все стыковать друг с другом в виде шестигранника. Очень важно при сборке соблюдать геометрию. Это особенно пригодится для тех, кто решит самостоятельно собирать нашу беседку. Грильландия.рф. Как видите, мы устанавливаем крышу. Она также состоит из 6 сегментов, то есть беседка у нас шестигранная. Это значит, что 6 каркасов пола, 6 сегментов чистого пола, 6 стен и 6 сегментов крыши, соответственно. Вот таким нехитрым способом они устанавливаются. Сейчас мы уже закрепили 3 сегмента. У нас сводчатый потолок. Осталось еще 3 сегмента до полного закрытия внешнего контура. К слову о материалах, которые мы применяем при изготовлении наших гриль-беседок. Значит, финишное покрытие кровли у нас состоит из гибкой черепицы финской керамит. Она хороша тем, что у нее хорошая толщина и добавлено больше морозостойких присадок. Далее у нас под кровлей идет обрешетка из вагонки, которая дает нам вот этот красивый потолок внутри помещения. Я сейчас покажу. Ну и сверсы крыши, которые у нас контактируют с улицей, непосредственно изготовлены из OSB влагостойкой плиты.
под покровом темноты мы закончили сборку нашей гриль-беседки Грильхаус 7 квадратных метров. Хороший рабочий день. К завершению этого дня у нас красивая картинка. Я обязательно сейчас продемонстрирую гриль-беседку внутри, но подчеркну, что это не обычный классический монтаж беседки, где у нас предусмотрен островной гриль в центре. Здесь мы реализовали размещение пристенного гриля марки Suomi, это наш питерский гриль, и убрали лавки, поставили туда кресла. Ну и обратите внимание, конечно же, на электропроводку. Пойдемте, я вам презентую. Друзья, вот так вальяжно я могу расположиться в этой беседке. А почему? А потому что у нас нету по центру гриля. Гриль-то у нас пристенный здесь. А это значит, что освободилось дополнительное место. Мы здесь можем поставить стол. Установили вместо лавок 6 кресел. А это значит, что компания из 6 человек здесь точно поместится. В этой беседке мы выполнили электропроводку в стиле ретро. Посмотрите, как интересно это выглядит. Собственно, сама проводка, ну и освещение. Дамы и господа, позвольте вам представить месье пристенный гриль Suomi. Его отличительная особенность в том, что он пристенный, то есть располагается рядом со стеной, как вы это уже поняли. Что здесь интересного? Это гриль-камин. Как видите, здесь дверца с огнеупорным стеклом. Можно открыть. Посмотрите, что у нас здесь. Здесь у нас зольник. Вот он. Здесь у нас решетка для дров. Она регулируется, поднимается с помощью вот этой рукояти. Дверца на магните. Также в комплекте здесь идет решетка-гриль. Большая, очень удобная. Можно и казаны, и кастрюли поставить, и, собственно, сковороду. Также здесь есть доп. Опции. Это решетка для приготовления рыбы и шашлычный модуль. Но в целом сам гриль вот такой. Обзор его можно будет посмотреть в виде отдельного видео на нашем канале или на нашем сайте grillandia.rf. Ну а сейчас предлагаю зажечь костерок и посмотреть, как он горит. Grillandia.rf. Ну что, друзья, костер горит, тяга стабильная, а значит, все у нас получилось. Рекомендую нашу компанию Grillandia, наш сайт grillandia.rf. Помните, что красивый досуг – залог вашего веселого настроения на вашем загородном участке. Обязательно обращайтесь в нашу компанию. Всем большое спасибо, кто досмотрел это видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем спасибо, всем пока! Гриль-домики и гриль-беседки. Японские горячие купели Афура от производителя. Подробности на сайте grillandia.rf. Grillandia.rf. Grillandia.rf.